Как делать камин в домашних условиях? Идем, короче, до магазина, берем коробки. В любом магазине спрашиваете, у вас есть коробки? У нас есть, говорит, коробки. Возьмите, вон там лежат, возьмите. Короче, надо выбрать конструкцию. А если у вас нихуя ничего не получается, просто вообще, не знаю, что с этим сделать можно. Запинал. Как-то так, короче. А вот у нас не получается, у нас не хватает ни коробок, ни идей. Вот смотрим видео в Ютубе. У нее все получается, у нас нихуя не получается. Казашка какая-то вонючая, да? Немчура вонючая. Говнище мажет там. Кирпичики.